На, почему? Просто съемка идет, да? Угу. Пиздец, приплыли. Куда я взял? Крутилку. Вон. Вот это вот нормально, плотничком сидит. Да, вот это. Второй, третий. Вот он, стук. Ну да, он. Те еще более-менее. Ну два точно под замену нужно. Это и вот это. Ну-ка, это. Это нормально. Это смотрели? Да. Ну там скучал. Нажимай там на стоп. На,